Поздравляем, ребят, спасибо вам за хорошую игру. Болельщики очень довольны, все радуются. Скажите, пожалуйста, за счет чего сегодня удалось обыграть команду, которая, в принципе, по опыту В первую очередь хочу поздравить город Кременчук. Возвращение Кубка Украины. Кременчук, это давно мы ждали от Обыграли за счет самоотдачи, уверенности в своих силах. Это колоссальная поддержка зрителей, портала вперед. вот сегодня все неплохо, все неплохо, здорово сыграли, ребята. Но все же, кого бы можно было ответить, отдельно выделить сегодня Ну, я хочу сказать, что в нашей команде такая политика, что нас никого мы не выделяем. У нас все 13 человек, все равны. Каждый делает свою работу. все выйдет на одну минуту на поле, но он делает свой вклад в общую победу. У нас нет, кто сыграл 40 минут, но У нас все равны. И всем ребятам огромное спасибо это мой Первый раз опыт такой на таком масштабе. Всем удачи. Спасибо большое.